Здравствуйте, дорогие друзья, любители и почитатели нашей уютной, теплой, домашней телепередачи «Встречи у камина», которая вот уже около 5 лет радует наших телезрителей, жителей Восточного Оренбуржья своими встречами у камина. И сегодня у камина вот такая красивая молодая сударыня Ольга Бусько. Здравствуйте, Оля. Здравствуйте, Татьяна Александровна. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Ольга Бусько. Это имя не знакомо ни вам, не знакомо ни мне. К нашему, так сказать, стыду, надо сказать. Ведь Ольга Бусько, читаю афишу, меццо-сопрано, город Санкт-Петербург. В программе ее сцены из русских и зарубежных опер, произведения отечественных композиторов. И, конечно, эта профессиональная певица вдруг оказалась в нашем городе. И какими судьбами, Оленька, вы у нас здесь? Ну, на самом деле я арчанка. Понятно. Я здесь родилась, здесь мои бабушки, дедушки, родители. Школу какую-то вы заканчивали? Вторую школу, да. Во второй школе вы учились, так? Потом я закончила, я училась параллельно в институте, в Оренбургском университете, и параллельно училась в музыкальном училище у своего любимого педагога Лидии Андреевны Черватюк. К сожалению, ее сейчас нет с нами, извините, я вот волнуетесь, да, волнуетесь. Вы учились у нее уже в муз-колледже или да, в нашем колледже, в музыкальном колледже? Это так. Педагог, который поставил мне голос, дал мне все, изначальную базу, с которой потом я поступила в Санкт-Петербургскую консерваторию. И мое обучение вокалу длилось очень долго. На самом деле, после консерватории я еще закончила аспирантуру в Нижнем Новгороде. Потом я училась в Академии Мариинского театра 7 лет. 7 лет в Академии Мариинского театра. Да. Вот. И потом уже выступала на оперных площадках, потом там разных городов, Санкт-Петербург, в основном Хельсинки, Санкт-Петербург, Финляндия, так скажем. Потом я работала 3 года в Астрахани, в оперном театре, пела там главные партии. И потом вернулась в Санкт-Петербург уже на преподавательскую деятельность в основном. Конечно, бывают концерты, выступления, но приоритет преподавания. Но тем более, вы знаете, что как преподаватель я могу очень многое дать студентам, да, учащимся, потому что училась вокалу очень долго, знаю все в мельчайших нюансах. Как врач, 12 лет, наверное. Да, мне даже больше получилось, образование. Вот. Это действительно, вокал – это то, что меня интересовало, интриговало всегда. Вот Лидия Андреевна Черватюк, которая вытащила мой голос, поставила голос, она буквально из ничего, грубо говоря, какие-то у меня были отдельные нотки красиво звучащие. И вот она сделала голос из моего голоса профессиональнее. И теперь я также могу буквально взять какого-то человека, неважно, и вытащить из него вот это, то, что заложено природой, то, что проявляется только уже в процессе образовательной. То есть, получается, вы наша землячка, наш уральский самоцвет. А какой камень, вы считаете, больше подходит к вашим глазам? Большим таким, как вы сами считаете, из наших уральских камней? Я не могу себя сравнивать. Да. Это со стороны должны сравнить. Да? Какой камень, нравится вам из всех этих? Тем более из уральских, тут из уральских, не такой большой выбор, но мне все камни, конечно, уральские. Все наши уральские камни нравятся, да? Красиво. Мы с вами сегодня столько переговорили, опять-то когда будем? Дорогие друзья, конечно, Ольга нам споет, Ольга Бусько у нас в гостях. Дорогие арчане, я для вас исполню романс «Старинный вальс», музыка Листова. Я помню вальс, звук прелестный, весенней ночью в поздний час его
и те же ели, покрыты сумраком, стоят, а за окном шумят метели, и звуки вальса не звучат. Где ж этот вальс старинный, томный? Где ж этот день?